Босс, я уже не могу. Вдруг мой муж об этом узнает. Не бойся, никто об этом больше не узнает. Ладно, хорошо, это последний раз. Дорогой, я беременна. Ура, я стану папкой. Поздравляю, у вас родился сиреноголовый. Ты кровосос, я кровосос. Как у нас родился сиреноголовый? Точно, твой боже сиреноголовый. Все, я уезжаю. Нет, любимый, постой. Босс, я родила ребенка от вас. Можете меня, пожалуйста, принять? Нет, это не мой ребенок, он мне не нужен. Уходи. Нет, босс, пожалуйста. Твой маяк подарил мне боль. Устал я жить, все обиды тая. Уходи, за собой закрой. Сколько бы я не просил, но ты же знала, что меня теряла. Я босиком по стеклам бегал так упрямо. И если бы не твой милый голосок, я бы упал, сделав последний вздох. И звезды мирно падали, как будто до меня. Я каждый раз загадывал тебя не потерять, но больше не могу, я просто мучаю себя. Теперь ты больше не моя. В камине в 6 утра фотография твоя. Горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра разбитая душа. И все твои обещания пустота.